Обратите внимание на этот жест. Она, опираясь локтями на столешницу, сплетает выпрямленные пальцы под подбородком, располагая ладони горизонтально. Они как бы служат продолжением пальцев и подчеркивают лицо, намеренно не касаясь его. Она приняла позу, птичка вот-вот улетит. С вами словарь жестов. Как читать мысли без слов, безответственный человек. Жест, указывающий на неуравновешенный и даже безответственный характер. Самодовольная, поверхностная и несколько эксцентричная. Вот 3 ее важнейших качества. Они определяют этот персонаж, проявивший себя одним жестом. Подпишитесь на канал, чтобы иметь доступ ко всем жестам, которые помогут вам понять человека, а не его слова. Всех благ, дорогой зритель. Узнаем о человеке все.